Потому что вы ви знаете, что сейчас все на хата оставались, Розвалюки. Там, де я жил раньше, там уже приехать не позаростало все. Ну хата там, бабка там живет, или там дед, или там еще кто-то. И там может быть там еще молодые. Ну, ну бухая там людина, да, как называем. И, ну, скажем, мы можем его заготировать, чтобы он пришел до вас в ценности и пришел там работать. Так что, не мая права цього. Есть юридическая сторона этих вопросов, переоформляют поезд на родственники. И поэтому эти люди имеют права. Ну, как бы это... Есть вопросы, которые не входят в компетенцию службы занятости, но они решают... А все надо нечего ничего сейчас. Это я просто... Я понимаю, что можно ничего сказать. Можно лишь сказать. Все надо ничего. Да, это есть определенные да. И какое там хозяйство там в селе можно сделать? Во-первых, ту картошку можно вырос, да и продасы, и почем продасы. Как там жить в той картошке? Сами обсуждайте <laughs> Давайте. А можно спросить, сколько сейчас вообще в городе суммы безработных? А в 2008 сколько? Вы сказали, сейчас меньше. Сейчас меньше. В 2008 году доходило до 35-4 тысяч в месяц. Ну, то есть не в месяц, а на конец каждого месяца. Ну, ну это же был -то период поголовного сокращения. Людей. А какие сейчас ну, профессии наиболее затребованы вот именно цены займались? Безработные на какие Безработные, а какие безработные ну. стоят различные. На настолько разно, разнообразны, это, скажем, а востребованность это в основном инженерные, механические, энергетика, электрики, э, машинисты гриферных э, машин, кранов, трактористы. Тоже, скажем, у нас люди не идут на работу. Э, такая карусельщики, пожалуйста, заработная плата. Сумской машиностроительный предлагает 8 тысяч. 8 тысяч токарь карусельщик официально э, трудоустройство, заработная плата 8 тысяч. У нас на учете два человека, которые отказались идти работать на такой да. Поэтому токарь карусельщик, 8. да. Так вот, если водителю троллейбуса платили эти 5 а. хотя бы тысяч, так не было и проблемы с водителями. Я Но вам скажу, что платили. мы сейчас рассматриваем, мы по городу, если брать сумму, Значит, ну я не готов сказать точное число, но это несколько тысяч водителей троллейбуса обучили. Где они? Потому что заработная плата, режим работы. И все. И люди не, не хотят. Сейчас мы обучим, допустим, вот последняя группа, которую мы обучили, была 14 человек. Из них, если я сейчас проверю, значит, это 2-3 человека осталось работать, троллейбусом. Нам остальные походили. Потому что, потому потому что, что не заработная мере плата мере не мере режим работы. тысячи водителей троллейбуса. Хорошо. Спасибо. базі, Створити відділ по учбовий Учебний... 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 центр по навчанню водіїв, а що стосується категорії Д, тролейбусному управлінню сумних пространств організувати як, набір бажаючих на навчання на категорію Д і звернутися до центру зайнятості в, ну, в разі набрання таких груп. Роман Юрьевич, пожалуйста, какая средняя зарплата водителей на вот, вашем предприятии? 3,200. 3,200. Средняя? За зарплату, ну, очистленную на руки. Ну, это средняя зарплата столовую считается. 2,700. 2,700 на 2,700. Сколько Ну, как смотрите, сейчас же там поделили, в чем проблема, как, пик или не пик. Раньше они работали, допустим, вышли и отработали смену. А сейчас, получается, он выходит на смену. 4 часа поработал и идет на домой, потом опять а, выходит на другую смену, опять 4 часа работает. То есть проблема именно в этом, потому что, ну, во-первых, по закону нельзя, чтобы он больше 4 часов работал. По-любому 45 минут должен быть перерыв. Но, а дело в том, что еще и межпики, потому что они в межпике не ездят, потому как ну, снимаются межпики троллейбусов, ну, как не, не рентабельно их. И приходится им выходить уже, допустим, часа в 3, и до, до семи, 7, до 8 ездят так вот. из-за этого проблемы как бы... Мы не да. А вообще с, с бюджета, ну, имеется с, с, министерства там нет. то это или что нибудь нет? Вот, там было долги до 40 тысяч, 40 миллионов, то сколько это просто? Ничего не дало? Нет, нам ничего нет вообще, слушай, вообще нет. ничего. Какой местный бюджет пишешь? Что... Нет, субвенция есть э -э государственная. Ну, во-первых, она, опять-таки, она же насчиталась э по, не по факту, а пределы бюджетного финансирования, все. А это что касается троллейбуса и автобуса. Но, допустим, мы же на сегодняшний день за то, что тариф не соответствует по троллейбусу, мы даже не можем выбрать эту субвенцию, к сожалению. Потому что, ну, как бы, во-первых, лето. А что касается автобуса, там вообще катастрофическая ситуация. Там приняли только до выплаты только 24% процента от реальной фактической суммы, которую делал обследование Харьковского университета. То есть у нас по автобусам, ну грубо говоря, убыток в месяц 400 тысяч по автобусу. Спасибо. Спасибо. Так, ну ладно, давайте про рекомендацию Устраивает ну, Устраивайте КПД. Ну, да. Нормально, да? О, Чтобы вы сами занялись лицензией и сами... Спасибо. Да, спасибо, ну, спасибо большое. Так, спасибо. кто за? А? что работать? Нет, ну, вообще, ну, что Тут пытание не в лицензии, пытание в заработной плате. Понимаешь, если водитель водители поставят большую зарплату, и они сами покупают, не вот сейчас. Я скажу, вот он. Александр, а того, что ты хочешь, он будет работать. А, все, Ситуация какая на предприятии? Я сейчас объясню, почему такая зарплата. Ну, ты, мы, давайте так, переходим до другого питания, по электроводам, по выделению Позорение директора КБ «Электроавтотранс» до дня 1,5 миллиона гривен финансового дела. смотрите, почему это полтора, это имеется в виду до того, что еще нам не додались с бюджета 810 тысяч. Я поясню, в чем проблема. На сегодняшний день, именно на сегодняшний день. С бюджета, с Да. На сегодняшний день на предприятии уже задолженность по зарплате 1 миллион 155 тысяч. Это на сегодняшний день. Вот, это первое. Второе. 612 тысяч гривен – это долг по запчастям. Это то, что я со всеми руководителями ездил, лично договаривался, чтобы предприятие не стало, давали хоть как-то в долг запчасти. На сегодняшний день вопрос стоит критический. Почему? Потому что руководители уже говорят, что все хорошо, но 612 тысяч – это серьезная сумма, поэтому, скажем так, уже практически не отпускают запчасти. Это второй вопрос. Третий вопрос, это 680 тысяч, это пенсионный фонд, списка 2, льготные пенсии, которые, скажем так, я получил еще с прошлого года, и не тянутся на сегодняшний день. И, скажем так, если раньше они там принимали одно решение там, в месяц, решение суда, и выплачивали там, в пределах, одна выплата, вот, в пределах 40 тысяч, то, как последние месяца показывают, они принимают по 5-6 по дел сразу. То есть приходит на, э, на предприятие сумма там, в 300 тысяч, образно говоря, срок исполнения, ну, пока, короче, открывается, срок исполнения 7 дней, и дальше идут аресты 180. Это второе. Э, 460 у нас получается, 460 пенсионный на 20 число и 160 по доходу. В итоге там выходит 2,3 миллиона на сегодняшний день. Это то, чтобы, скажем так, выплатить зарплату, выплатить эти все, скажем так, вопросы. Вот. А что касается зарплаты, ситуация вот в чем. Дело в том, что согласно коллективного договора, зарплата насчитывается на сегодняшний день, то есть коэффициент берется от слеза. То есть 7,26 копеек берется от слеза. Хотя это неправильно, дело в том, что предприятие транспортное и слецере меньше гораздо, чем водителей. Зарплата всех должна насчитываться в принципе от водителя. По поставке там 9.28, что такое, не помню точно. Но если это так все пересчитать правильно, то, во-первых, ну, существенно увеличится зарплата на предприятия. Естественно, зарплатный фонд там практически. Поэтому с бюджета на эти деньги, на этой цели никто не идет. И когда присмотрели данный коллективный договор, все, скажем так, осталось на своих местах. Вот потому такая зарплата. А, на насколько сегодня проездни билеты там и так дальше, можно поднять? Сегодняшний хотя бы в голове ходить, должен, вернее, билет должен стоить хотя бы рубль 85. Это если, а сейчас если мы говорим о, о рентабельности в ноль. Сейчас время. Ведь дело в том, что в прошлом году министерство приняло и дозволило нам поднять цену с Нового года рубль 25 и с мая на рубль 60. Ну, не мы отказались. На сессии депутаты не проголосовали. Депутаты вам проезд не поднимают. Вам поднимают на... Ну, знаете, в таком комком... нет. Выносился вопрос. В мы не, не шоу, Давайте нам... проголосовали. Ну, ну так давай. Ну, Роман Ильич, тут два вопроса. Честно сказать, я передвигаюсь э, транспортом ароматским много. И хочу вам сказать, что э, с, выборка денег от людей, которые заходят в троллейбус и в автобус, то есть, например, я езжу часто на Барановку на автобусе. Да? И хочу вам сказать, что из людей, 100% входящих, к примеру, в машину людей, платят в лучшем случае 10%. Если даже убрать всех пенсионеров оттуда, все равно нормальные, живые, здоровые, среднего возраста люди не платят. Они считают, что это городской коммунальный трасса. Может, они даже искренне это считают. Понимаете? С автобусами она чуть Проще, и она более контролирует, чем троллейбус. На сегодняшний день я же на всех автобусах установил камеру для наблюдения. Вот. И оно сразу первый же месяц показало, если, допустим, раньше везли автобусы там 330 тысяч, 350 тысяч, ну когда как. То сейчас уже они везут 450 и 4, ну везли, допустим, сейчас лето просто таких сумм Вот. Это второй вопрос. Третий вопрос. Ну, скажем так, проконтролировать всех водителей мы же не, не можем. Хотя мы анализируем, раз в месяц мы даже делаем этот, анализ маршрута и все такое. Поэтому мы делаем водителям план. План, который он четко должен выполнять. Естественно, если он не выполняет, он уже на финансовую комиссию и так далее. Там принимается мир. Поэтому как бы, это водитель сам заинтересован, чтобы кто-то бесплатно не ездил. Я хотів пошутити, ви якраз і кажете це. Я хотів пошутити таким образом, що він маршрути віддали водителям, сказали, що та, от, скільки заробив, а то твоє діло, заробив ти чи ні, віддай. Так може і вас пошутити, я кажу, Може і вас сказати, що ти повинен принести мою за скільки, мені плювати. Так там в них такі їх. є, вони план об'явили. І... Ну, ну я не знаю, як... план, план, план корректируется. Сейчас. ще еще один вопрос. Я думал, что на как раз. Я хотел бы поднять вопрос об оплате, например, проезда в ночной. Что для этого нужно, например, от нашей комиссии? Для того, чтобы, например, автобусы и хотелось бы и триллинг, чтобы ночные, ночные маршруты оплачивались совсем по другому тарифу. То есть это что было, не гривня, не, не, две, а, к примеру, там 4-5 гривен. Это, это же не, в ваша компетенция. По троллейбусу этого не сделать. Нет, это можно сделать, если там а что, скажем, скажем... Тариф? Тариф? Насколько я знаю, министерство ответило так. Вы можете представить любую стоимость проезда, только если вот эту разницу между установленной ценой и то есть, что это будет компенсировать местный бюджет. То есть, для тех, кто ну, -то может... время Но просто сам бачки не ездил. Я, я абсолютно не что... Ну, я, насколько знаю, так с инвесторами. Но, я думаю, это очень я такой, большой, сложный вопрос. 70 если но появится на 4 гривны, там люди у нас, у нас, ну, нас сразу же. Смотри водителя. А, скажем так, план города 55 троллейбусов. У нас даже на план не хватает водителя. Не говоря о том, что если кто-то уйдет в отпуск или на больничный, еще что-то. Нет, речь идет о том, что ночью люди платили больше, естественно, ну, к примеру, начиная а там с 10 вечера. Ночью, ну, просто нет, у нас ходят троллейбусы в кое-где там до, до часа. Правильно, и люди этим пользуются. Просто если бы люди были уверены, что троллейбус будет ходить, к примеру, постоянно, то они бы были абсолютно не против такие деньги заплатить. Или ловить такси там платить 30 деревен, или проехать за 5 минут. У нас, как правило, ночные ветер, это же которые мы забираем рабочих. рабочих. Поэтому это попутно, кто-то там садится и Нет, все. Нет, а, я имею в виду, 12, и, там, 12 до пол первого, то такое. Ну, теоретически можно но это... Кардинально, наверное. Не существенно для предприятия. Я вам просто скажу, понимаете, как это ситуация. Потому что э -э без то, что, допустим, государство насчитывает дотацию, это понятно, что она насчитывает ее не по факту, это всем, как так, известно. Вот. Второй вопрос, это же тариф. У нас, грубо говоря, из-за 25 копеек мы по году потеряем 4 миллиона. Это будет, скажем так, виртуальный убыток. Это второй вопрос. И третий вопрос, то, что, скажем так, троллейбус управления, в силу того, что вот такое есть государственные дотации, без местных ну скажем так, Сумского Минского Рада, без, э, не, теоретически даже не выживет. Просто не выживет. И оно, в принципе, я, я в самом начале говорю, когда я пришел, я говорю, если вы хотите забыть про предприятие вообще на год, на ближайшее, просто забыть про него, что он говорит. На сегодняшний день нужно ежемесячно хотя бы 400 тысяч на пенсионный фонд. Это чтобы предприятие не перебрасывало туда-сюда вот эти все вопросы свои. И все. Остальное предприятие там будет перекрываться то ли кредитом своим, то ли, ну, то есть до конца года, скажем так, выжить можно по этому вопросу. И оно бы нормально было, а не так, как получается, работаем, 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 получаем долг по зарплате, получаем все проблемы, потом раз что-то дали, погасили. Но оно же опять-таки, то, что взяли, погасили, а дальше через месяц опять такая же самый проблема. повышение цены, что заниматься? Конечно. Конечно. Ну, Повышение да. цены это обязательно почему Можешь, давай. Ну, платили, да. у, них, у, них, я, у них процедура підйома ціни до, дуже дуже складна. Наскільки я знаю, їм ем розрішили на 25 і виконком відказав. У них там три міністерства, які погоджують вартість проїзду. Вони процедуру цих трьох міністерств на гримі 25 пишуть, да? але виконком... 50. Так давайте мы как-то в порекомендуем. Давайте мы на виконком виконком и решение сессии в иконкому иконы решения сессии. Что вы просите? Мы у нас на сессию в иконкому викон решения сессии. А что мы, а мы, вы а мы выносим на сессию? А какая разница? Что мы выносим на сессию? Колышение тарифов. А мы не можем. можем. Это не компетенция. Целая компетенция. Целая Подождите, выполняет. Не в основу на низкий проезд, соответственно, тянет за собой нехватку кадров, потому что низкая, меньшая зарплата э, состояние транспортных средств и финансово состояния предприятия. Так. Так. Ну. Ведь комиссии... При этом каждый там, период времени к нам приходит директор и просит дайте, пожалуйста. Ну так это постоянно и будет. Так оно и так а, будет постоянно, конечно. конечно. Я считаю, что нужно да, принять решение, можем, допустим, расписать да? вопрос. А, да? Один раз в месяц 400, а, 400 а, тысяч а, целевые а, туда-то. При Союзе э, вот так пользовались Героя Советского Союза, депутаты Верховного, Верховного Совета, так, три категории, да. четыре. Сейчас все. Сейчас 49 категорий. Сейчас все. Э, по Попробую обеспечить их, скажем, финансово. А вопрос стоит там сейчас. Да, об этом. Роман. Так, значить, є, таке, є така пропозиція. Рекомендувати директору Електроавтотранс розробити проєкт, проєкт рішення виконавчого комітету про підвищення вартості поїзду до гривні 25, а виконавчому комітету рекомендувати. рекомендувати підтримати даний проєкт рішення. Да. І, ну, А по основному питанню, про звернення щодо надання фінансової допомоги. що тут? Рекомендувати міськраді підтримати надання. А, мабуть, він повинен розробити проєкт рішення. Да? А ви звертались на, на план Дубюджет? І що вона звітала? Рішення не було. Рекомендувати планово бюджетній, підтримати необхідність надання допомоги, фінансової допомоги в розмірі півтори, півтора мільйона. Я би ще рекомендував в тролейбусному управлінню підсилити контроль за збиранням коштів на мишу. На маршрутах. Рекомендувати КП Електроавтотранс посилити контроль за збиранням. Кощев за проект. Да. На сегодняшний день контроль да. удерживается только единственная план Почему? Я объясню, почему? Потому что, во-первых, 30% у нас троллейбусов ездит без кондуктора, Потому что их нет. Это один вопрос. Второй вопрос, скажем так, той, скажем так, бригады, которая ревизована да. была раньше, да? Ее на сегодняшний день не существует, ее теоретически даже невозможно содержать. Почему хотя бы человек 5 надо, а это заплатный фонд где-то 1015 будет. Штраф на сегодняшний день, вы знаете, какой, да, 20 гривен, но по закону его взять нельзя. Вот тупик. Роман вы не рассматривали вопрос, к примеру, изготовления карточек для пенсионеров? Может даже за их не средства. Мы работаем mm -hmm. обрабатываем. Не, ну тут вопрос такой, просто вы бы четко знали ежемесячное передвижение пенсионеров на ваших маршрутах. А если это Степанов? Да. Ну это, это, это единичный случай. Это приватбанк, да, но мы ее, скажем так, попросили. Просто, просто, тут идея в чем? Идея в том, что зная количество перевозимых льготников, вы прекрасно понимаете... Мы знаем, сколько количество работников мы знаем. У нас же каждые полгода обследование. Институт же так вот Мы знаем, сколько у нас работников, знаем у нас мы все, подаем это все в Киев. В итоге получаем, что мы же бюджетно Мы уверены, что то обследование, которое происходит, оно происходит грамотно. И туда никто не, например, не, не засовывает свои руки. Я не имею в виду там Харьковский институт, а я имею в виду на маршрутах людей или же людей, которые в этом заинтересованы. Дело в что помимо Харькова, мы сами иногда тоже. Там высчитывается коэффициент. Согласно этого коэффициента, уже чем больше он провезет оплачиваемых пассажиров, тем больше он получит дотаций. Потому что на платного пассажира накладывается вот этот коэффициент. Сейчас он уменьшился, да, насколько? Один да, раньше было. Ну, так бы этот коэффициент был четким. Зашел пенсионер, провел карточкой. И Нет, в идеале, Это в идеале, не в но... идеале. Но в Киеве вообще они там делают сейчас карточку Киевляна. Ну, а вот приехал другой. Вот я приехал со Степановки. Как мне? Заплатить? Как? Не, я со Степановки пенсионер. У меня по закону положено. За мне... пенсионное удостоверение в камеру, а как? Сейчас а, он стоит и рассматриваться вопрос. Я думаю, до выбора. В Москва Сколько вводила карточки, в Москве гораздо больше денег, Москва уже отказалась них. Это не и очень Москва вводила карточки. карточки. Москва вводила а вот эти чем, а и все. карточки. Карточку может, например, оплатить тот же самый пенсионер, если сказать, что это его условия бесплатного проезда. Но я говорю сейчас не, не на законных основаниях, как, к примеру. Да? То есть дальше все расходы идут только на считывающий прибор. Правильно. Вот, они, за карточку пенсионеров а порвут они, вообще. Адит ничего. Чуди, чу чу да а ну мы. Да, поделиться. Мы с потому что вы соберитесь между собой, будете ли проблемы. Дело в том, что у нас есть опыт европейских стран, есть подавиться и почитать в интернете, как да, это все в Да И все. там адресная помощь. Нет, ну и все. Ну так я что-то говорил. Кроме адресной помощи вообще нереально. Все остальное. Я так не понимаю, что вообще майнеры что. Ну, Ми про 810 проголосували. Голосуємо. Рекомендувати планово бюджетної комісії підтримати звернення директора Електроавтотранс. Це перше, хто за? Проти. Одноголосно. І друге, рекомендувати. КПЕЛЕЛЕКТРААУТОТранс. Не, не розробити. А усилити. А, Посилити контроль за збиранням. Коштів за проїзд. Збиранням виручки. Щоденної виручки. Збиранням коштів за проїзд. Кощів за проїзд. Да, Не виручки. Все про то виручки. Да. коштів за проїзд. Хто за? Проти. Та да, Ні, не вийшов. Все, так, да, подали. А півтора мільйона теж? А, а ми ж підтримали. Ми підтримали. Підтримали. підтримали до плану роботу. Так, і останнє питання, так як Баженка вже вийшла. про план роботи постійної комісії на друге півріччя 2019 року. Зачитувати план роботи? Не треба? Не треба? Не. Підтримуємо. Хто Не за? Хто питання? Давайте подіємося. І оцей вопрос, то що посилити контроль не за якому рекомендувати, чи виконком, чи деї. Бо Ботом, Збирання ні. По тому, що по паркову не ну, заборонена. Парковка, Парковка на е... Так Це благоустрій. Це вже у мене давати такий вопрос. Ми ж такі депутати <гумі> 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 <гум> звернемося до когось і обрати в мене. Ми ж мене участь замічання. Подайте на стоїть. Звернутися до комісії по ЖКХ.

Ну ми, наверное, ну, а, не можем, ну, если на ну, може, муніципальної охорони. А можемо це тут тільки муниципаль... що хотів, А можемо му... може муніципальна охорона Можете... може. по тролейбусному парку. Ні, стоп. Не по парковці. До тролейбусного парка перевіряти проїзд. Может вот вони кажуть, нам 15 тисяч, понятно. Но у нас же є муніципальна охорона. Хай раз в тиждень рейд організовує. По тролейбусному, по тролейбусному. Та й то комунальне підприємство. Вони ще йдуть до співвідділення нештатного контролера, електрогазній, безпеки. Що то комунальне підприємство, що <говорить> то комунальне. Зато В чому різниця, що, що вони на ринках перевіряють, а що вони перевірять на тролейбусному? <говорить> <штат. говорить> так можна тоді рекомендувати муніципальній охороні розглянути питання можливості перевірки безкоштовного проїзду. Ні, не, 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 не близько. Що вона? А перевірки, перевірки, пасажирів на громадському транспорті? Давайте ми задамо комітет тим людям запитання, цим і чи кому давайте, щоб вони, а потім вже вивезли. Так давайте тоді на слідучі... Так, а ми ж рекомендуємо муніципальні ти розглянути ваші ці... Ні, давайте пригласимо, пригласим що ми сьогодні пригласимо Семісенка. Давайте, комісію, Дегтяря і про можливість... Yeah. Это дело про муниципа... контроля муниципальной охороны и проезду в муниципальном да, да, а, да. Тут, а, тут, да, по, по, а по, парковке, парковке тоже Семисенко. Да. По парковке. Подождите секунду, не понял. так а мы, же, а мы же это же не наше питание. Мы опять же, рекомендовать это же муниципальной охране, чтобы они проводили контроль. Давайте, давай проведем совместные комиссии. Мы же совместные комиссии можем проводить. Балаган. Балаган. Балага. Ладно, давай пригласим э, и по э, парковке разглянуты питання парковки на газонах. В да? дворах, да? Вы ще будете в комиссии, тоже розглядали. Все, видео управления ЖКХ? Слушай, давай, вот этот Дегтярю и Семисенку про парковку на газонах. вообще не, не знаю. И что... задайте Парковка на газонах – это административное правопорушение. А про административное правопорушение МВД, то есть ГАИ, так и уровень самоуправления, кому там положено. А Она... хай с самосем, правильно? И кого э, надо, хай проконсультируется. А, а мы проголосуем. А мы проголосуем. Я. Суды. Я. Александр. Мне приходилось присутствовать при работе транспортной комиссии предыдущей каденции. Я должен сказать по объему вопросов, которые вы решаете, и по принятым решениям, той комиссии вообще не существовало. Какой? В предыдущей каденции.